Очередная серия из гаража. Куча всяких интересных произошло событий в жизни восьмерки. Сегодня буду ее переводить на масляные амортизаторы задние. Если проблемы будут и в дальнейшем продолжаться, тогда уже буду менять и спереди на масло. Начал рвать кузов. Да, ребята, начал рвать кузов. И причем очень-очень сильно. Сейчас вам покажу, что я сделал за 2 дня. Было снято ляда. Куплен замок стандартный. Варил усиленную часть, где будет установлен стоковый замок. Да, сварочный шов, конечно, желает лучшего, но толстую пластину к тонкому металлу можно приварить только таким кустарным способом. Иначе прожигает. Прожигает, наплавляю. Прожигает, наплавляю. Так самое и здесь. Зачистил, заварил, как можно обработал. Но там, где прожигало, снова приходилось наплавлять. В общем, планы такие. Сейчас все зачистил, обезжирил, обклеил, заклеил. Сейчас погрунтую черным грунтом. И потом я хочу в этих местах, где когда-то очень давно кто-то до меня уже тоже устранял подобную проблему, но здесь была шпаклевка. Я хочу здесь герметик крокодил нанести. С помощью него выровнять, чтобы не было видно сварочный шов. И уже тогда покрашу. Я купил краску в баллончике свою, Млечный Путь 606. Вот она, как она выглядит. Именно моя 606. И покрашу. Покрашу, и я надеюсь, если кузов даже будет и чуть-чуть гулять, то герметик не позволит пойти трещинам, которые потом проявляются при помощи такой штуки, как ржавчина. Поэтому сейчас крашу, вернее грунтую, крашу, лачу. И буду пытаться сам установить ляду. Это будет, конечно, сложно, но что поделаешь. Также я приобрел вот такие вот интересные направляющие. Мама и папа. Продаются по отдельности. В общем, эти направляющие. Одна будет на кузове, другая будет на ляде. Думаю, вот эта часть на кузов, вот эта часть на ляду. Таким вот образом оно все входит и выходит. И такую самую симметрично установлю с другой стороны. Я этим хочу устранить проблему гуляния ляды. Потому что, когда гуляет ляда, ломается замок. Ломается замок, рвет кузов. Но из-за того, что жесткие очень минус 50 амортизаторы, газовые, минус 50 пружина жесткая. Чаще всего я езжу один. Сейчас я начал ездить в такие места, что мне даже и не снилось. Поэтому у меня отрывает замок багажника, как хлопушку просто. Я не знаю, я еду и офигеваю просто с наших чудо-дорог. Поэтому возвращаем масло. Посмотрим, как масло будет выглядеть с пружиной Техноресор минус 50. Ну и, конечно, сегодня в планах установить эти амортизаторы. И у меня еще случилась проблема. У меня застучали гидрокомпенсаторы. Но я, конечно, еще парень тот. Я посчитал, что я проехал почти 15 тысяч на этом масле. Поэтому будем надеяться, что замена масла решит данную проблему. Я купил вот такое вот масло. Такое самое я залил недавно в Калину.
после последнего ремонта мотора. Это масло, это не реклама, Cronoil M-Prol полусинтетика 10В40. Меняем фильтр, заливаем масло. И если стук гидрокомпенсаторов никуда не денется, в планах залить вот такую вот штуку. Стоп-шуб гидрокомпенсаторов. Ликвимоли гидро стобл эдитив какой-то, не знаю, как на немецком правильно читать, но планы на день ясны. Приступлю к грунтовке и дальше покажу, как вышло. Нанес первый слой грунтовки. Сохнет быстро, потому что в гараже тепло. Сейчас подсохнет и буду наносить еще несколько слоев. Нанес 3 слоя грунта. Высохло все. И я нанес герметик. Вот так вот аккуратненько стыки промазал. Клеил малярку, по малярке резиновым шпателечком. Здесь промазал. Сейчас высохнет этот весь герметик. Нанесу еще грунт в 2 слоя на сам герметик. Тут уже выглядит таким образом. И здесь таким же образом. Все, огонь. Снял первый амортизатор. Вот в таком он сейчас состоянии. Пластиковая какая-то штука с него уже слетела. Отбойник, короче, в таком состоянии. Опора. Пыльник порвался. Пружина вся ржавая. SS20 отбойничек. Вроде целый. Можно будет его оставить. Ну, конечно, мои новые амортизаторы. Стандартные, заводские. И куча всякого барахлишка. Короче, затарился я не по-детски. А резиночки эти все стоят кучу денег. Вот эта штука 90 гривен штука. Вот эта штука 35 гривен вроде штука. Что тут? Отбойники 70 гривен штука. Ну и бублики с втулками по 8 гривен. Втулки и бублики. Сейчас будем собирать это все в кучу. И одну сторону планирую поставить хотя бы за минут 40. Сейчас еще нужно будет прокачать амортизатор. Здесь пока все сохнет, занимаемся подвеской. Закончил с установкой амортизаторов. Сейчас крашу. Вот такой вот результат. Заменил масло и поработала, прогрелась, звук гидрокомпенсаторов тарабанит, никуда не девается. Залил присадку, 5 минут на холостых, и мотор действительно резко стал тише работать. Но подстукивание гидриков все равно периодически есть. Работает громко, но все равно тише, чем было. Я даже теперь услышал, как у меня громко работает коробка. И что-то там вообще мне не нравится. Такое впечатление, что скоро что-то рассыпется. Поэтому, скорее всего, следующее, что я буду делать, это будет коробка, потому что мне не нравится звук. Это, скорее всего, первичка. Поэтому скоро буду делать и коробку. Закончил с автомобилем, выехал. Сейчас поеду, попробую покататься, посмотрю, как будут новые амортизаторы работать. Самое интересное, что пошел снег, и на завтра передают штормовое предупреждение, метель, сильный ветер, гололед. Короче, все как я люблю. Поэтому
Сейчас поеду проверю, чтобы завтра не попасть в передрягу.